Слава Господу, братья и сестры. Приветствуем вас сегодня на этом месте, в Доме Молитвы. Мы сегодня собрались здесь все. Аллилуйя. Прославить нашего Господа. Поклониться нашему Господу Иисусу Христу. Аллилуйя. Услышать, что Господь хочет сказать нам. Я знаю, что у Господа всегда есть что нам сказать. Каждому человеку всегда у Бога есть что сказать и ответить. Мы трое раз думаем, что Бог не отвечает, Бог отвечает. Просто Он знает, когда тебе это надо сказать. Когда надо тебя предупредить, когда надо тебе сказать это. Спасибо нашему Господу. Аллилуйя. Мы также сегодня рады видеть гостей. На сегодня приехал старший пастырь, слава Господу. Мы приветствуем. Также и новые, кто зашел в гости к нам, это очень приятно. Мы знаем, что будет, будут такие люди. Если их нет, так они будут, мы верим в это. Аллилуйя. Бо до молитвы будет наполнен слава Господу. И люди будут приходить сюда, прославлять имя Бога живого. Аллилуйя. И перед тем, перед молитвой я хотел бы зачитать Слово Божье. Давайте откроем все псалмы. Псалом 28. Псалом Давида. Воздайте Господу, Сыны Божьи, воздайте Господу славу и честь. Воздайте Господу славу имени Его. Поклонитесь Господу благоголепном святилище Его. Глаз Господень над водами, Бог славе возгремел, Господь над водами мноими. Глаз Господа силен, глаз Господа величествен, глаз Господа сокрушает кедры, Господь сокрушает кедры ливанские и заставляет их скакать подобно тельцу, ливан и сирион, подобно молодому единорогу. Глаз Господа высекает пламень огня, огня. Глаз Господа простирает пустыню, потрясает Господь пустыню Кадес. Глаз Господа разрешает от бремени людей и обнажать. Разрешает от времени людей и обнажать леса. И в храме его храм, все возвещают о Его славе. Господь восседал над потопом, и будет восседать Господь Царем век. Господь даст силу народу своему, Господь благословит народ свой миром. Аллилуйя, прекрасный псалом. Извините, я немного сбился, но это бывает. Слава Богу. Я трепещу перед Словом Божьим всегда. Аллилуйя самое главное, что я хотел сказать, вы знаете, Давид в Соломе поет, воздайте Господу Сыны Божий, воздайте Господу славу честь, воздайте Господу славу имени Его. Поклонитесь Господу благоголепному святилище Его. Это я хотел бы сказать, знаете, мы сегодня здесь собрали, собрались на этом месте в доме молитвы прославлять нашего Господа, воздать Ему всю славу. Он достоин всей славы и всей похвалы. И также мы сегодня здесь собрались поклониться Ему, открыть свои сердца перед нашим Господом чтобы он нас услышал, и мы услышали Его. И вы знаете, сегодня я хотел бы помолиться за то, что когда будет проповедано Слово Божье, когда будет говориться проповедь, когда будет говориться источник жизни из Библии, чтобы мы могли внимательно слушать, для каждого из нас будет то, что приготовит для вас Бог для каждого из нас. Просто мы должны быть внимательны и сосредоточены на Слове Божьем, на Боге. Чтобы, знаете, Бог хочет, чтобы мы ушли с этого места все наполненным миром. Кто-то пришел, знаете, с раздражением, кто-то пришел с болью, кто-то пришел с тягостью в Дом Божий. Но Господь хочет лелеять, Господь хочет сегодня утешать кто сегодня на этом месте. И давайте сегодня поднимемся на наши ноги. И первой молитве призовем имя Господне, призовем Дух Господень, чтобы Дух Господень сегодня был на этом месте. И Дух Господень наполнял это место, и Дух Господень вел это служение, бо это все Его, и только Ему. Аллилуйя!